Не нужно ждать завтра, нужно делать сегодня. Завтра, возможно, и не быть. Для кого-то, может быть, работа, нагреть машину, а для меня завела машину, и у меня вот 10 минут я уделяю себя настраиваю на то, что сегодня в этот день я встречу мне нужных людей, которым я нужна, чем-то я могу помочь, и кто-то мне может помочь. То есть я уже конкретно настраиваюсь на этот день. 37 лет у меня впервые случилась тяжелая жизненная ситуация. Я вообще работала в Астане при комитете промышленности. Когда мой отец с инсультом попал в больницу, мне пришлось вернуться. Когда я искала здесь работу как читави, я не могла найти достойную работу, чтобы содержать свою семью, 4 детей и 2 инвалидов. Доходило до такого момента, что у нас даже наступали такие тяжелые периоды. Младший ребенок мне начал рисовать деньги. Говорит: мама, давай я тебе положу денежку, и ты нам это купишь. И мне перед своими детьми было стыдно. Пошла в отдел занятости, попросила меня обучить на другую специальность. Потом, когда мне предложили взять грант на 250 тысяч, я думала, какой можно в такой бизнес, чтобы был доход. Мы решили открыть как клуб, кинотеатр на дому. Будучи в таком состоянии, понимаешь больше боль матерей. Я приглашаю себе в антикафе ежемесячно детей из центра адаптации. В принципе, мы укладываемся жить на СП. Также я помогаю по благотворительности. Я открыла свой фонд «Жизненный путь». Люди знают, приходят ко мне за помощью. Я сперва их выслушиваю, они начинают говорить: мне тяжело, мне плохо. Я говорю: мне тоже так тяжело и плохо, но я стараюсь, я беру себя, поднимаю со стула и вперед, и работаю. На работе я не видела, не знала своих детей. Когда уже мы объединились, я чаще стала быть дома, мы научились всему. Работа, обращайтесь к своим семьям, своим родителям. Вот именно находите время обнять каждого, и уходя из дома, нужно обнимать и встречать именно сердцем, ты чувствуешь сердце другого.